Ну чё, здорово, отцы. Я пока не знаю, о чем этот видос будет. Но сегодня я заехал в гараж, чтобы поменять масло. Вот, купил все для замены. Масляный фильтр, масло, воздушный фильтр взял. Так, пробег у меня сколько уже? 10 с чем-то, 10600, по-моему. Сейчас глянем точно. Так, сейчас ключи. Сейчас глянем точный пробег. Какой у меня там. Щацы. Так. Вот. Как видим, 10612 пробег. Надо бы заменить маслице. Покажу сейчас, какое масло взял. Вот. G-Energy. G-Energy. Радио еще есть такой Energy. Может, кто слышал. Так, фильтр воздушный. Масляный фильтр. Ну, маслом я заказывал на Вилберте. Это 1500, короче, 1,5 косаря обошлось. Этот что-то воздушный рублей 300, этот масляный рублей 400. В общем, 2200 мне обошлось. Не знаю, короче, отцы, оригинал, не оригинал. Вот QR-код сейчас пробью, потом скажу, оригинал или нет. Так вроде, кто пишет оригинал, кто пишет, что нет. Непонятно, честно говоря. Сейчас посмотрим, пробью. А если выведет на официальный сайт, значит оригинал. Да, отцы, походу это оригинал. Сейчас пробил, все нормально. На официальный сайт G-Energy выводит. Все нормально вроде как. Да ну шут знает. Короче, да я думаю, для гранта хоть подсолнечный лень нормально будет. А я еще тут QR-коды сканирую всякие. Тоже мне суперкар нашел. Ну да ладно. Все равно как-то хочется для своего спокойствия узнать, оригинал, не оригинал. Ну все, давайте, отцы, приступим к делу. Че, отцы, спускаемся в яму. Так, сейчас. Вот я приготовил уже для масла. Переносочка там все. Вот, дождик, вот видите, текет все. Капает, тает. Так, что тут? Вот, короче. Тут на 17 головку нужно. Вот. Берем и откручиваем. Вот головку на 17. Так, и вот с удлинителем. Сейчас открутим, сольем. Че, отцы? Вот открутил я. Вот. Масло сливается. И да, кстати, длинную не надо головку. Вот. Лучше короткая, а то она там упирается в защиту. И чуть не сорвал, короче. А вот это как раз самый раз. Откручивайте вот этой короткой. Сейчас что делаем? Масло уже слилось почти. Ну да, слилось уже не почти, а полностью. Вот, видим масляный фильтр. Откручиваем его, закручиваем новый. Короче, так. Все, С. Открутил я, вот он, ладовский фильтр. Такой вот у меня. А это какая фирма? Тоже, по-моему, Лада, да? Тоже Лада такая вот. Лада Самары, десятка, Калина, Приора, Гранта, Нива, Легенд. Такой вот фильтрок. Сейчас поставим. Итак, отцы, вечный спор. Нужно ли заливать в масляный фильтр масло? Я считаю, что нет, не обязательно. Но прокладочку можно смазать. Так вот, маленько. Так, наверное, аккуратно не получится. Может, как-то это ее... Да шут на это вот сейчас залью вот так вот маленько. Смотрите. Так, снимаю, да. Вот так маленечко на прокладочку. Как-то так. Да шут знает, вот как-то смазал малость. Давайте вот так еще потрем. О, вот так. Смазали. Да и можно закручивать в рот компот. Нормально все. Ничего не будет от цвета. Кто заливает масло в фильтр, заливайте. Я не буду, я так вот сделал.
нормально все будет. Потому что не первый раз так делаю. Так что вот так вот, отцы. Все, отцы. Новый масляный фильтр закручен. Да, есть такой нюанс, отцы. Смотрите. Вот сейчас покажу. Старый фильтр, да? Вот видите, вот резиночка на нем уплотнительная, вот эта. Следите, чтобы она была на старом фильтре осталась. Потому что она может остаться там, на двигателе. И может получиться так, что вы закрутите. Короче, новый фильтр закрутите, а масло у вас будет течь. Из-за того, что там осталась резинка вот эта. И хорошо, если вы это вовремя заметите. Отделаете, что просто у вас масло сколько-то вытекет. Пусть даже все масло. А если вы заведете и потом поедете, это может плачевно сказаться. В общем, вот такая вот мелочь, но нужно за этим следить обязательно. Не забывайте. Ну что, отцы, вот такого вот цвета старое масло. Как видим, мазут уже. Пробег 10600 и уже вот такой вот мазут. Было залито какое-то Lada Ultra масло. Мы же залили вот G-Energy. Так, что, все. Сливную пробку я закрутил, фильтр закрутил. Приступаем к замене. Масло. Я черный как смола, девятка черный, я как место, дуло черного ствола. Все, отцы, масло я залил. Сейчас посмотрим уровень какой. Хочу сделать посередке. Так. Ага. Посередке есть у нас. Не знаю, видно вам на камеру, скорее всего, нет. Но тут уровень посередке, даже может чуть больше. Я думаю, так и оставлю. Не буду я по максимуму заливать, чтобы не давило из-под клапанной крышки. По идее это не должно, но шут знает. Вот такой уровень, кстати, вот рекомендуется так его заливать, как я вот сейчас залил посередке, между минимумом и максимумом. Кто-то льет по максимуму, шут знает. Я залил так, как рекомендуется. И в общем так вот. Все. Все сделано. Сейчас заводим, смотрим, чтобы ничего не текло. Ниоткуда, ни из-под фильтра, ни внизу, чтобы не текло. Чтобы все нормально, все четко было. И все. Как бы на этом все. Пока что. Да, забыл, что у нас есть еще воздушный фильтр. Его надо еще поменять. А то что, покажу вам работу. Воздушный фильтр. Потом буду менять. Вот. Ну тут 4 болтика вот. Открутить как бы. И заменить. Берем отвертку. И меняем. Откручиваем, меняем. Все. Не знаю, может зря меняю фильтр-то как новый вообще. Вот, смотрите. Написано замена каждые 30 тысяч километров. А у меня только 10 тысяч, а я его что-то решил уже поменять. Ну да ладно, что, поменяем. Раз уж купили. Че уж на таких мелочах-то экономить. Все, давайте, сейчас поменяем. Ну, менять тут проблем вообще никаких. Тут любой справится. Берешь и вставляешь. А я сюда вставил. Можно вот так и вставить. Он, короче, сам ляжет нормально, как ему надо. В общем, такие дела, отцы. Включили у меня свет в гараже. Вот. Завел. Проверить как. Как видите, масляный фильтр не горит. Все нормально. Полезем туда, глянем, что там. Исправно, неисправно все. Текет, не текет. Это выйдет. О, свет дали. Полезем туда.
глядеть. Ну чё, нигде ничего не текет. Ну чё, проверил, везде все сухо. Фильтр не горит масляный. Работает вроде ровно. Но еще холодный было, шумновато так работал. А сейчас нагреется, нормально все будет. Ну, в общем так, все. Все сделали, фильтр заменили, масло заменили. Ну все, пока едем домой. А дальше посмотрим, что будем делать еще. Ну что, отцы, приехал я в гараж снова. С такими двумя шланчиками. Вот такими вот. Вот. Смотрите, какие красивые. Отдал за них 70 рублей за эти шланчики. Кто отгадает для чего, пишите в комментариях. Да ладно, не пишите. Я один шут сейчас буду с этим контент делать. Короче, буду обрезать и одевать на трос ручника, чтобы не скрипел. Вот такая вот хуетация. А чё, почему скрипит, короче? Ну, я год назад смазывал его уже. Там в одном месте, я покажу в яме. Натирает, где скоба. И он начинает скрип такой. Как бывает скрип от сиденки такой, но это также от ручника. Ну, а чё он скрипит? Ну, не знаю, отцы. Так вот, на всех грантах я читал. На новых. Ну, а что сказать? Это таз все-таки. Вот и скрипит. Если таз не скрипит, значит он не работает. Ну что, отцы, вот я в яме. Показываю случай. Вот он, тросик ручника. Вот он так трется вот так. В езде на кочках. И такой скрип по салону. Поняли, да? Вот он. Вот это вот уетень, она держится как-то не очень, она вылетает отсюда постоянно. Можно с неба что-нибудь поколхозить, но я вот обрезал, вот смотрите. Вот видите, вдоль разрезал шланчик. И вот, его сейчас вот так как-то вставлю, закреплю. Ну и вроде как все нормально должно быть. Посмотрим, отцы. Вот что получается, отцы. Натянул вот я этот шланг, вот видите. Вот, теперь он в скобе, смотрите, плотно сидит. Что я хочу еще, короче, сделать? Найти стяжки у меня должны быть. Вот тут вот где-то по 2 стяжки с 2 краев сделать. И в рот компот, как говорится. И будет нормально, все плотненько. С этой стороны я посмотрел, тут и не скрипит. Вот, смотрите. Тут такая же система. Но тут нормально все не скрипит, ничего. Для эффективности еще смажу, наверное, сейчас. Смазочкой. Лупану. Чтобы было прям четенько. И все. Как говорится. И покажу конечный или конченый итог. Ну чё, отцы, зацените результат такой вот. Конченый. Вот. Шланчик. Далее обильно смазал вот здесь. И вот таких вот 4 хомутика сделал, чтобы уж наверняка. Здесь все плотничком все сидит. Вот как вы видите. Ну здесь тоже смазал просто. Ну здесь оставил, также просто смазал. Смазочку использовал такой вот Газпром нефть. Вы уже знаете смазку. Я ее уже мазал от тросик. Но когда вначале купил такую машину. Ну, кстати, мне смазки надолго хватило. Почти год ездил. Не скрипел. И вот сейчас опять заскрипел. Ну, вот такое решение, я уже думаю, хватит надолго. Все, отцы. Ставьте лайки. Наверное, на этом видос закончу, если ничего не будет нового. А так вот, смотрите. Контент, в принципе, есть все время.
Вот. Ну и чё, отцы? Все, короче, давайте. Лайк лепите. И смотрите мои видосы. Ну и, конечно же, подписывайтесь. А то что-то просмотров вроде много, по 1000 бывают видосы. А подписчиков всего 36. Так что давайте. Не стесняйтесь. Посмотрели видос, подписались.